У нас всегда все было наоборот. Я поцеловал тебя. И только потом познакомился. Что это было? О, господи, я обознался! Поздравляю с наступающей свадьбой. Я не знаю, когда она состоится. Сделаем это позже. Позже, позже. Тедди, что вам так далось, это позже? Я не могу все делать одновременно. Без обид, но тебя раздуло. Я вообще-то беременна. Беременна? Не пугайся, но мне кажется, я переместился во времени. Правда? Вчера мы поженились, а сегодня... Поздоровайся с папочкой. А вот и он. Она. А вот и она. Все нормально? За несколько минут проходит целый год, и я не могу ничего поделать. У меня есть ребенок. Как мы ее будем звать? По имени. Давай, на раз, два, три. Талула. Ты серьезно? Поздравляю с годовщиной. Не понимаю, как ты мог забыть лучший день нашей жизни. Я не могу ее потерять. Моя жизнь проходит слишком быстро. Сколько еще времени в нашей короткой жизни ты готова потратить впустую? Время на исходе. Что происходит? Все нормально? Этот мужик, надеюсь, он гей. Что он вообще забыл в твоем доме? Раньше ты была такой... А сейчас вот такая. В жизни есть главный подарок. Все, время пошло. Короче говоря, скоро в кино.